понадобится два артишока, мука, яйцо, лимон, соль и масло для жарки, подсолнечное или арахисовое. Чистим артишоки. Отрезаем вот здесь ножку. Нужно оборвать вот эти все листья. Листья нужно обрывать до желтого цвета. Вот здесь. Вот так. Сейчас отрезаем ножом. Вот здесь есть серединка. Там она мягкая. А вот эту шкурку срезаем. И срезаем. Надо нож поменьше брать. Здесь все срезать нужно. Можно ножку отрезать. И потом ножом. Вот это тоже не подходит. Ножом вот здесь, где желтые, начинаем срезать. Вот так на косую кверху и надо срезать верхушку Потом разрезаем. И надо посмотреть, нет ли в середине вот такой мох. Его тоже нужно убрать кончиком ножа. Вот они вот такие почищенные И сразу нарезаем вот такими на пол, пол сантиметра пластинками. Вот такие за И бросаем в воду с лимоном. Взбиваем немножко. Соли наливаем масло где-то на сантиметр и разогреваем хорошо его. Когда масло хорошо разогрелось, обмакиваем клярем и жарим. Жарим на одну и на другую сторону по 4 минуты. Вынимаем и кладем на салфетку.